Ну вот как-то, чтобы водички вскипятить. Что-то там сообразили. Сейчас маленько падет сбоку. Поставлю котелочек на угли. Вот эта вот хрень себя не выдержала, не испытания. Вообще оказалось, типа она вот так вот делается. И вот тут вот крючок получается сверху. Вчера я пробовал. Вот тут типа котелок вешается. Ну то есть она сама по себе уже маленькая. Тут под маленький костер. Во-вторых, это сделано вообще отвратительно. Она вчера кое-как котелок не ошпарился, снял. Так, пойдемте посмотрим. Тут у нас гриб один вырос, чайный. Интервью у него возьмем. Вон он. Ну что, Дим? У меня релакс. Как ты докатился до жизни такой? У меня релакс чайный. Расскажи. Вот у меня, скажи, палатка. У меня палатка. Палатка. Как у тебя там на канале, ты рассказываешь? У меня палатка. Ну-ка, теперь давай тут про лодку. Не про лодку. У меня лодка. Лодка. Это чайный гриб. Расскажи, как так получилось-то. Что у тебя и лодка, и палатка, а ты чайный гриб. Как может быть такое? Давай тебе... Это три вещи совместимые. Ну, у тебя огня-то нет, а у меня огонь. Давай тебе сделаем, знаешь что? Вот я чувствую, ты плохо себя чувствуешь. В общем, маленько подкачаем тебя. Давай. Вода летит, ты видел? Чую. Давай, бери трубку, вставляй себе. Мы тебя подкачаем, чтобы ты маленько встал, а не сидел. А ты что, прям до сюда, да, доплыл? Расскажи, как было дело? Как ты тут оказался? Вообще. До сюда. А что у тебя написано? Ты Геша? Это Чех написано? Фирменная. У тебя там что, Чех написано? Ты Чехословатик? Да, фирменная чешская. Чеширец? Надо было гриб написать почему-то. В следующий раз гриб. Вот такое вот состояние у человека. Благодаря чему? Где они у тебя, котелки? Вот они. Вот у него два котелка. Один с кипятком, другой с чайным грибом. Че, комарики покусали? Нормально? Рыбу наловил? А че удочку-то я тебе привязал? Погода сегодня тоже такая. Вчера, блин, поплыли, как началась гроза. Я Диме, давай с реки, давай. Пока по ГТ проплывали, там одни плесы. Я там так устал грести. Ну вот, у нас уже маленько. И тут можно котелок будет воткнуть. Потому что это тренога ерунда. Либо палку срубить, вот тут под камень поставить, вот сверху. Но это ерунда. Вот сюда вот сейчас котелочек установим. С этой треноги даже нельзя это снимать, например. Ну вот так вот можно поставить. Видать, что-то. Ага. С чайным грибом-то много не сделаешь. Надо все самому делать. Вот там только должно хватить. Картошечку запарить с сухариками. Да и
по кружечку чая потом закипятить. Ну все, пока выключаюсь. Ну что, поставлю, да? Ну тут поставить-то пока некуда. Вот туда сверху, если. Оп. Главное, чтобы не упал. Вот. Вот так вот. Вот. Потом маленько ниже. Закипит, еще включу, сниму.